И я вот хотел бы засвидетельствовать, как меня Бог исцелил когда-то здесь, именно в этом месте, в 2012 году, когда мне поставили там диагноз гепатит С. И тогда еще... Терапия она только-только появлялась, ее как бы не было еще в доступе, это надо было покупать, там какая-то египетская, в общем, где-то там заказывать надо было. Но а я тогда только-только пришел домой, сказал денег нету, ну какие там терапии. И я встал на колени, вот, но перед этим Бог сделал со мной, ну очень много чудес, знаете, такое очень великое дело. Но ну, я не был с детства верующим, я был негодным человеком, я занимался разными вообще, нехорошими делами. И в 12 году вот меня Господь освободил от этой жизни, знаете, ну, и дал мне новую жизнь. Но ну, он сделал то, что не мог сделать ни один человек, ни одна система человеческая. Вот. но ну, Бог просто вот сказал свободен. И с того момента я свободен. И, и, и я как бы, когда мне поставили этот диагноз, ну, я встал на колени, и, знаете, я начал вот просто, вот, ну, как бы до да, Бога. Да, я говорю, Господи, но ну, ну ты ж, ну ты ж такое сделал уже в моей жизни, ты ж вот, ну ты ж такой великий Бог, ты вот меня спас, освободил от стольких беззаконий, в которых я вот ну, находился, и еще неужели я теперь умру от, от этого гепатита? Я говорю, Господи, ну исцели меня. И знаете, и у меня побежали картинки перед глазами, но когда я там маленький был и утонул, и меня достали из-под воды, там девочка случайно увидела, там достала меня из-под воды. Потом у меня там были еще несколько смертей там, от передозировок наркотиками. Он мне показал одну, вторую, третью. Потом у меня был суицид, я там хотел сам себя убить. Но и у меня не получилось, я сутки где-то непонятно находился, в общем, и потом пришел в себя живой. И, знаете, Бог мне тогда, вот в сердце мое говорит, говорит, ты даже когда сам себя захотел убить, у тебя получилось, я говорю, нет. И он мне говорит, все дни жизни твоей в руке моей.